СВО закончится, чем мы будем заниматься? То есть они настолько увлеклись этим, понимаете, настолько с душой это делают и чувствуют свою причастность к большому, огромному, нужному для России делу. Все разворовали, все растащили, все, что было, потратили на войну. Чем еще теперь заниматься? Конечно, на другие страны нападать, как Гитлер. Это важно. И нам нужно вместе подумать над тем, о том, как на будущее это сохранить, без всякого сомнения. Правильно Немцов сказал? Он пока Россию не уничтожит, не остановится.